Всем привет, меня зовут Рита, добро пожаловать на мой канал. Одна из индустрий, которая не пострадала от ковидных времен, а наоборот даже выиграла, является индустрия компьютерных игр. И многие компании из этой сферы находятся в моем списке для наблюдения. Сегодня я хочу посмотреть на одну из них. Это компания Activision Blizzard, которая многим знакома с детства по компьютерной игре Call of Duty. Я не играла в эту игру, но тем не менее все равно о ней слышала. К концу видео у меня будет ориентировочная цена покупки и понимание, стоит ли компания Activision Blizzard более глубокого изучения. Если вы новичок на моем канале, добро пожаловать! Мои видео посвящены управлению личными финансами и инвестициям, которые каждый может сделать. Цель канала – помочь как можно большему количеству людей понять, что они покупают на самом деле. Пару слов о компании. Activision Blizzard – это американская компания, одна из крупнейших в сфере компьютерных игр и развлечений. Рыночная капитализация 44 миллиарда долларов. Траты игроков в Call of Duty Mobile в Китае в первом квартале 2021 года были на уровне с остальным миром вместе взятым. В этом году вокруг компании разразился скандал на почве сексуальных домогательств и дискриминации, после которого произошел ряд увольнений и падение цены акций на 25%. Также коллективный иск на компанию подали акционеры. Они обвинили руководство в сокрытии важных фактов, сообщив, что новость о домогательствах и дискриминации стала для них неожиданностью. Activision Blizzard давно находится в моем списке для наблюдения, но цена меня не очень устраивала, поэтому сейчас как раз самое время взглянуть на компанию еще раз. И первое, на что мы смотрим, это выручка. Выручка – это деньги, поступающие в бизнес от продажи своих продуктов или услуг. И нам нужно видеть, как выручка становится лучше. Если мы посмотрим на выручку для Activision Blizzard, то здесь мы видим, что она с 2011 года активно росла. Потом был небольшой спад в 2019 году, и затем снова, в принципе, она растет. В целом ничего критичного, можно сказать смело, что выручка стабильно растет, и за выручку ставим ОК. Переходим дальше, валовая прибыль. Валовая прибыль – это выручка за вычетом затрат на продукт. Если валовая прибыль растет, это означает, что либо конкурентные преимущества бизнеса усиливаются, либо компания становится более эффективной. Смотрим на валовую прибыль, и здесь мы видим, что валовая прибыль также стабильно растет, как и выручка. И это как раз то, что мне нужно. По сути, компания тратит деньги только на разработку игры, а после того, как продажи запущены, они просто распродают копии, и с этим связана такая высокая валовая прибыль. Можно здесь сказать, что компания становится все больше и более эффективной, и за валовую прибыль ставим ОК, движемся дальше. Следующее, на что мы смотрим, это рентабельность инвестированного капитала. Это процент, который говорит нам, насколько хорошо руководство вкладывает деньги обратно в бизнес. Это число представляет собой процентный доход от инвестиций, сделанных компанией за предыдущие 12 месяцев. Смотрим на рентабельность. Здесь все, что выше 10, это хорошо. Но здесь мы видим и 7, и 1, и 9, но после 2017 года это число всегда выше 10, поэтому за рентабельность ставим ОК. Это, конечно, не самая лучшая рентабельность, которую я видела, но в целом ничего критичного. Идем дальше, уровень долга. Долг – это причина номер один, по которой у бизнеса возникают проблемы. Долг может способствовать росту, но мы хотим, чтобы он был управляем. Так что если у компании есть достаточно денег для покрытия своих долгов, все будет в порядке. И смотрим, идем на Simply Wall Street, в раздел «Финансовое здоровье», и здесь мы видим, что активы компании во много-много раз превышают текущие и долгосрочные обязательства. Поэтому, думаю, с долгом проблем у них точно нет, и компания находится в достаточно сильном финансовом положении. Это хорошо, учитывая все, что сейчас происходит с Activision. Я думаю, что это только временные трудности, и в целом у компании будет все окей. За долг ставим галочку и идем дальше. Свободный денежный поток. Свободный денежный поток – это операционные денежные средства минус капитальные затраты. Это денежные средства, поступающие от ведения бизнеса за вычетом всего, что необходимо для поддержания этого бизнеса. Все это называется свободным денежным потоком, и это то, что возвращается к нам как акционерам в виде дивидендов, обратного выкупа акций, выплаты долга и так далее. Смотрим на свободный денежный поток
И здесь он в целом так же, как и выручка, стабильно растет. И здесь ставим однозначно «да». Движемся дальше. Акции в обращении. Акции в обращении – это количество доступных акций. Если это число становится больше, это означает, что акции разводнятся, и это плохо. Это значит, что наша доля владения становится все меньше и меньше, и это снижает ценность наших акций. Поэтому мы хотим, чтобы этот показатель был стабильным или еще лучше уменьшался. Смотрим на акции, и здесь мы видим, что в 2013 году, в 2014 компания активно проводила обратный выкуп акций. Это было классно, но с тех пор мы видим, как это число стабильно растет. И таким образом, если эта тенденция будет сохраняться, мы можем вернуться к тому же миллиарду. Поэтому это на самом деле не то, что я хотела бы видеть, поэтому за акции в обращении ставим «нет». И переходим к инсайдерской собственности. Мы хотим, чтобы генеральный директор или основатель вложили значительные средства в компанию. Это будет означать, что их стимулы согласованы с акционерами, и чем больше, тем лучше. Нам важно видеть, что цена акций намного важнее, чем их зарплата. Тут сразу стоит заметить, что половина руководящей компании в этом году покинули свои посты и также требовали отставки генерального директора Бобби Котика, но он все еще занимает свою должность, и здесь мы видим, что у него всего лишь 0,4% в акциях компании, и его компенсация не намного меньше, чем капитал в акциях. То же самое, в принципе, можно сказать и о втором директоре. У него всего лишь 0,028 в акциях компании, и это, конечно, совершенно не то, что бы я хотела видеть. Поэтому за инсайдерскую собственность ставим «нет» и переходим к суперинвесторам. У меня нет столько знаний и опыта, как у людей, которые заработали миллиарды. Поэтому если кто-то из стоимостных инвесторов вложил средства в компанию, это означает, что она уже прошла их строгие фильтры. Так что это большой знак одобрения, и это придаст мне больше уверенности. Идем на Data.Roma, и первое, что я здесь вижу, это новая покупка Daniel Loeb. Это как раз тот стоимостный инвестор, за которым я наблюдаю, и, конечно, мне это нравится. Это означает, что, несмотря на какие-то временные трудности, в компанию все равно верят. Также здесь есть Томас Гайнер, за которым я также слежу. Он немного добавил к своей позиции. Да и в целом мы видим, что последняя активность зелененькая, люди докупают акции Activision Blizzard, и это, конечно, хороший знак. И дальше мы переходим к цене. Цена – это наиболее важная часть анализа. Даже если мы нашли отличную компанию, но мы будем переплачивать, то наши инвестиции могут не окупиться. Поэтому цена имеет решающее значение. Переходим в калькулятор внутренней стоимости. И здесь аналитики считают, что компания будет расти на 13% в ближайшие 5 лет. В целом я с ними согласна. В следующие 10 лет 10%. Моя цель по рентабельности 30, но, допустим, изначально поставлю 15% рентабельности, чтобы посмотреть, какая справедливая стоимость у компании, например, на данном этапе. 20, так как это хорошая компания, и дальше все по списку. В итоге у нас получается справедливая стоимость на данный момент $82. Это в том случае, если мы верим, что компания будет расти на 13%. Но думаю, что это вполне реально. И того на стоимость акции на данный момент в районе $60, где-то 56-57. Поэтому можно сделать вывод, что сейчас цена акций даже ниже справедливой стоимости. И это, конечно, не может не радовать. Но в текущих условиях мне обязательно нужен запас прочности, поэтому если я здесь ставлю 25%, это 15% рентабельности плюс 10 запас прочности, то цена получается $46-47. Что, в принципе, не намного ниже текущей цены. Ну, допустим, меня устроит не 15, а 12% рентабельности, то цена у нас уже получается 54, что почти на текущем уровне. Соответственно, можно сделать вывод, что если у компании дальше дела не станут хуже, и она все-таки будет расти на 13% в год, и если компания не будет выпускать больше акций, то можно смело сказать, что сейчас отличное время для покупки акций хорошей компании по адекватной цене.
Конечно, у меня есть большие вопросы к руководству, и не совсем понятно, что у них там происходит. Мне не хватает инсайдерской собственности, есть вопросы по разводнению акций, но в целом мне нравится, что стоимостные инвесторы заинтересовались Activision Blizzard, что инвесторы докупают акции Activision Blizzard. Мне также нравится индустрия, в которой находится компания, и я уверена, что она будет продолжать расти. Также у компании отличные финансовые показатели, поэтому я думаю, что все будет в порядке, но, возможно, в текущих условиях мне нужен чуть больший запас прочности, поэтому если цена снизится еще чуть-чуть, то можно будет не сомневаться. А пока я буду внимательно следить за тем, что происходит с компанией. На сегодня все. Свое мнение по поводу Activision Blizzard пишите в комментариях. И кто досмотрел до конца, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. До новых встреч в следующих видео.